Как чувашка вышивает, так и быт обустраивает. Чувашская вышивка не только украшение, но и оберег. Этому искусству учили с детства. Любая девочка знала, что нужно изобразить на полотне, чтобы и дом был полная чаша, и жених хороший. По узорам можно было прочитать историю рода и семьи. Учиться вышивать никогда не поздно. Так, жительница Франции Галина Таймасова приехала в Чувашию, чтобы правильно складывать стежки в чувашские узоры. Так, ой, я неправильно сделала. Делает стежок, распускает и снова стежок. Галина Таймасова второй день учится вышивать чувашские узоры. Говорит, пока сложно. Эту работу она начала только вчера. Переживает, что медленно. Ошибку допустила. Мы вытаскивали по новой. И поэтому это очень трудно, очень нравится. Это как высшая математика и геометрия. Тут надо симметрию, надо знать, счет надо знать, посчитать. Вот это все сколько. Здесь середину посчитать. Точку мы нашли, и из точки вот это, и вот делится опять же на две половинки. То есть делится. И начинается узор. Галина родилась в чувашской деревне в Татарстане. 13 лет назад уехала во Францию помогать дочери с внучкой. Так и осталась там. Рассказывает, что еще 30 лет назад в госуниверситете изучала чувашский фольклор. Тогда и загорелась идеей научиться вышивать. Именно чувашская вышивка, она, как сказать, сохраняет наш родной язык. Но я хотела хотя бы тонкость, хотя бы дотронуться, вот своими руками дотронуться, увидеть, как это вышивается, и самой чуть-чуть научиться. Я пока начинаю, что моя мама вышивала и пела песни. «Вэш-вэш, кук-кук». Вот эту песню всегда пела. «Штага-янчегеш». Она пела эту песню и всегда плакала. Да, вышивала. И вот «Летят утки» на русском она пела. Галина живет во французской глубинке. Каждый год там проходит праздник эмигрантов. Все, кто живут в этой стране, рассказывают о своих традициях кухни, показывают народные костюмы, поют родные песни. Галина всегда участвует в этом празднике. Я привозила чувашские вышивки, вышьют чувашскую салфетку, я ее буду вышивать, и потом на празднике иммигрантов или на празднике чувашской вышивки я выставлю как свою работу. В нашем доме обязательно будет, если это я сделаю, как, вот, пожалуйста, вот как, но буду стараться. Чувашская француженка эту салфетку обязательно постелит на праздничный стол и надеется, что это не последняя ее работа. В Чувашском институте культуры работают курсы переподготовки. Сейчас здесь, кроме Галины, учатся вышивать еще две женщины, руководители чувашских национально-культурных центров из регионов России. После окончания обучения они получат новую специальность и смогут уже сами учить искусству чувашской вышивки. А еще у Галины есть мечта – выступить уже будущим летом на своем юбилее вместе с внучкой в самостоятельно вышитых нарядах. Татьяна Молокова, Сергей Емельянов, Республика.